понимаю, может, это надо было сделать чуть раньше, сказать, что я вышла под залог 2 июля, но надо было прийти в немного в чувство. Значит, хочу сказать сразу, что никаким судом мне не заборонено вести прямой эфир. Значит, предупреждаю, как раньше, так и сейчас, политику я в политику не играю, политику здесь не приветствую. Ее сюда не принимаю. 25 дней нахождения, выражусь так, в санатории СИЗО, в кавычках. Тяжело было очень морально, очень тяжело было именно без дочери, которой, как все помнят, да, угрожали изнасиловать 11-летнюю девочку вот она идет поэтому понимаете сейчас это массово по украине закрывают правозащитников копаются в грязном белье пытаются напугать я нет, СБУ как раз и не угрожали. Хочу сказать, все прекрасно знают, да, что ребята находятся в суде, ребят не выпустили. У нас было заседание у всех. Ребят, к сожалению, это Величко Сергей, это Воробей, это Костя или Григорий Ляхов. Они остались до сентября месяца в Так что хочу сказать... Значит, мой канал может быть снесен именно заказчиками этого беспредела, а потом скажешь, что это сделали мы. Значит, все каналы, громады города Запорожья и вообще людей сносят. Но хочу сказать, что все мои видео скачаны беспредела полиции и сотрудниками ПЦП. Поэтому даже если они решат снести мой канал... У меня, в принципе, защита есть. Значит, 25 дней по вказивке я не получала вообще никаких медицинских, ну, помощи, лекарств. 25 дней я не видела свою дочь. Мама и следователь не давала разрешения. Очень много было. Получается, в суд должны привозить, да? не то ухвалы там или на конференцию, видеоконференцию или еще на что-то. Знаете, что какой большой плюс вынесла там? А где украинский народ города Запорожья, когда нас всех закрыли? Куда же они пропали? Куда они смылись? Что самое удивительное, что самое удивительное, хотите прикол? Значит, на завтрак, на, зав... на завтрак, вот мы сидели вдвоем с девочкой, дают буханку хлеба, это кирпичик, и по ложке сахара. Ну, это чтобы вы знали. Все мне говорят, что я после санатория, в кавычках СИЗО, прекрасно выгляжу. Ну, диета, высыпалась диета, много плакала, много плакала за дочкой. Вы знаете, одно дело, когда у тебя взрослый ребенок, да? А одно дело, когда у тебя малолетний ребенок. Значит, в суде прокурору Швец я не один раз спросила, чтобы он нашел того гада, который угрожал мою дочь изнасиловать. Но он сказал, что я не имею права к нему обращаться. Так якобы на меня заведено уголовное дело. Я ему сказала, что он мог обратиться в ювенальную превенцию по делам детей, там, в Полину поносили, там еще что-то. Но, к сожалению, реакции никакой. И еще хочу сказать, психолог в СИЗО спросил, знаете, какой интересный вопрос, а вы жалеете то, что вы сделали? Я говорю, нет, а что я сделала? Также судья заявляла, что я профессионал у галузи захвата и населения, у меня одно из высших образований гуманитарных и писала диплом по насилию. Я говорила в суде, не только в суде, неужели, видя насилие, я могу пройти мимо. Понимаете, вы же прекрасно видите, что это массово по всей Украине. И еще, ребят, у меня, оказывается, все помнят, да, очень многие, уже на Новосельцева тоже снесли канал ютубе, но это видео осталось. Когда у нас женщину намотали руки на волосы, ее избили. Избил ее, как утверждает прокурор, следователь, да, Сбройной силы Украины, а оказывается он ТЦК на самом деле. Она защищала своего ребенка, у нее ребенок инвалид, между прочим, с детства, а ему уже 25 лет. А он у меня по делу идет свидетель. Получается, на моих глазах эту женщину избивают. И получается, это человек, на которого от этого уголовное дело идет у меня свидетель. Понимаете, психологически я еще не поняла, что я нахожусь уже не в санатории. Для меня вот одни слова, которые я сказала на суде прокурору на последнем суде, я говорю, неужели, если я такая преступница, вот действительно преступница, я говорю, отвезите меня в Киев и вырвите сердце у меня прямо в прямом эфире. Если я это натворила, просто, просто такой преступник, понимаете, это был уже, наверное, крик души. Поэтому были такие слова. Я прекрасно понимаю, что нас могут, могут смотреть, это СБУ, и там прокуратура, и полиция, и все. А я вам хочу сказать, что она возвращается я христианка, верю в Бога, я мусульманка, я читаю Коран. Я смотрю на это все, что происходит. Не только в Украине, да, особенно в моем любимом городе Запорожье. И хочется кричать. Понимаете, то, что происходит? Одно зная, что опускать руки, сдаваться не надо. А, и еще, ребят, вышла я под залог 90 тысяч 840 гривен. Я там выложила сегодня видео, мне там человек решил сделать мне подарок, да, и такое видео выкинула. Так вот там какое-то чмо, чмо, какое-то начала писать, что Анжела Белячку не выиграла, ее типа под залог не выпустили. Да, у меня, смотрите, ребята, у меня есть в Фейсбуке страничка Анжела Рустемовна, я есть в Телеграме. И еще, ребят, там э, на официальном моем канале я создала все-таки телеграм-канал, телеграм-свою группу. Можете подписываться. Сразу говорю. О политике или еще что-то я не разговариваю и будет блокироваться. Да, вы правильно говорите. Геноцид не имеет срока давности. Не имеет потому что поднимаются коммунальные услуги, многие люди сидят без света, а цены на свет у нас мы поднимали, и катастрофически мы Вы знаете, также в суде я сказала, вот эти 25 дней, помните, как пишут на памятнике, да, более утрату не выразишь словами. Вот я говорю это, произнесла эти же слова, я имела в виду время. Эти 25 дней не вернуть. А еще знаете, как было весело в кавычках. А, наши же за мной, за ребенком приехали 6 июля в Одессу. Привет, мы приехали мы очень поздно. Это было около 12 ночи. Завезли ребенка к родственникам. Меня отвезли на ИВС, изолятор временного содержания. А 7 июля у меня был суд. Соответственно, на суд родственников никого не пустили. Документов у меня с собой, к сожалению, особо не было. Ну и на суде то, что я говорила, никому это не интересно, ну, это не интересно было. и везут меня в санаторий СИЗО. И двое полицейских, молодые очень, одевают же наручники на руки. И видели бы вы их глаза. Они, знаете, с таким этим, а, типа, ну, с таким вот этим, знаете, наконец-то, типа, поймали. Они меня тащат сами в это СИЗО, в этих наручниках. А я когда уже уходить, ну, чтобы меня туда уже заводили, в этот санаторий, я разворачиваюсь и говорю, я скоро выйду, и никогда не поздно мы поменяемся с вами местами. Значит, <coughs> в отношении Сергея Воробья, да, Сергея Воробья, ему шьют еще одну статью, якобы он напал на полицейского и сбил, ну мы же прекрасно понимаем потом мне вручили еще одну пидозру если вы помните на канале у меня такое видео есть с мусульманином Али и вот они мне решили 17 6 еще одну вручить это остальное куча еще одну это точно Таня это просто правильно вы пишете мафия но... Хочу сказать еще раз, как говорила, так и повторюсь. Мы не один народ. Нет -нет. Я говорю это я лично. Потому что сосед продает соседа. О, Юрий, ну, что вы там гадости пишете? оставьте при суде. Далечка, спрашивает, как ты, покажись. Вот моя дочечка, ее зовут Лейла, ей 11 лет. Ребенок за это время стрессанул, ну, мы с дочкой никогда не расставались с самого рождения, то есть она все время была с мамой. Вот так вот. Медиаторы, вот вы видите, они вот. Спасибо вам большое, потому что будут опять меня приписывать непонятно что. Я вам хочу сказать одно. Я стала более еще уверенней. Мне больше захотелось читать. Я уже подготовила некоторые документы. И некоторые документы я отправила. Также хочу сказать, что вам напомнить, что у нас еще наши ребята сидят, которым тоже нужна наша помощь. Ребята все очень сильные, умные, но, к сожалению все документы, которые они прилагали, да, вот все документы, на которые, допустим, мы опирались, в суде не хотят рассматривать, отклоняют. Понимаете? Самое интересное, что само Министерство обороны Украины, Украины да, открещивается от этих оливок, И в то же время они ставят на рекламных бланках печати с этим названием. Сидя когда в СИЗО, в да, санатории СИЗО, до меня дошла информация, ну и с волей передавали, что якобы мы крышуем наркотрафик. У меня вопрос. Где мои машины, где мои квартиры, где мой счет в офшорах? Если кто-то знает, где мое майно, напишите мне, пожалуйста. Да, вы правильно говорите, что это заказ. Поэтому ребятам очень нужна помощь. Значит, по решению апелляционного суда я не имею права вообще выезжать с города. Потом являться я должна к прокурору, в суд, к следователю. Потом в суды, да, там, ну, такого ничего. Ну, спасибо, кстати, суде Тадашевой за это решение. И, ребят, спасибо большое, кто помогал мне выйти из СИЗО. Если кто знает, да, отслеживал эту историю, когда собирали на залог карточку, то заблокировали. Да, там сумма была 90 тысяч 840 гривен. А знаете, что самое интересное? У них на друг друга есть компроматы. Это 100%. И если кого-то надо будет слить или еще что-то. И они это сделают. И еще добавят к тому, что есть. Так всегда было. Я помню такой фильм, я его давно смотрела очень. Называется ⁇ Две судьбы ⁇ И что-то мне напоминает ⁇ Сейчас ⁇ это время. Но хочу сказать еще раз повториться. 25 дней у меня было очень много всяких мыслей, да. И в одном, в одном плюс, это в том, что я увидела, кто есть кто и кто на что способен. А еще знаете, что интересно? Я когда же вышла оттуда, во... Люди звонят, это вообще отпад. Это насколько надо было нам пострадать да, с ребятами. Мне ребятам, когда звонят женщины и просят, чтобы я якобы как адвокат, правовед или юрист сходила с их мужьями, потому что им пришла повестка. Знаете, что я сделала? Я посылала их просто нахуй. Теперь я понимаю, <с> <с> что я могу себе это позволить. Неужели наша, наш якобы отдых, да, который нам выписала государство бесплатно, людей ничему не научил? <с> Информации очень достаточно. Информация идет не только от нас, да, это по всей Украине давали информацию. Но если вы не можете воспользоваться этой информацией, это вопрос и не к нам. Я обращаюсь особенно к мужчинам. Вот вы говорите, я не могу себя защитить. Ну слушай, ну детей же ты научился делать, а защитить себя нет. Все очень переживают, что будет завтрашнего числа. Ребята, а что будет? А что изменится? Не знаю. Хочу сказать одно, что у нас очень много возвращается то, что было раньше. И смотрите, если ты что-то скажешь не так, я могу посадить. Уже скоро будет за то, что посмотрел не так. Юр, ну, надеюсь на лучшее. Все-таки надеюсь, что вы знаете, что мне хочется. Вот мне хочется, чтобы вот этих посадовых особок, да, ну, якобы там СБУ, там еще остальные, чтобы они утром проснулись и поменялись полностью. Вот чего мне хочется. Очень хочется жить в кветучей краине. Но, к сожалению... Не то, что я не вижу конца, я не вижу начала. И вы знаете, что самое интересное? Они же знают, что дело сфабриковано, да, полностью. Но никого это не интересует. Вадим, это не запись, это идет прямой эфир. Причем здесь запись? Поэтому... А, кстати, также можете меня поздравить. У меня новый телефон. Это уже третий. Поэтому... Я, знаете, как вот люблю делать подарки, да? А еще, знаете, что самое интересное? 5 июля прокурором в суде рассматривали клопотание счет до продолжения досудового расследования. А знаете, какая причина всего лишь? Я, Анжела Рустемовна, вместе с Сергеем Величко мешали товарищу прокурору проводить досудебное расследование а именно мы писали клопотания то заявы. То есть, другими словами, мы себя защищали, да? И якобы тем, что мы себя защищали, они не могли провести служебное расследование. Ребят, Раиса, ну вы говорите, береги себя. Ну берегу, вы же видите, по улицам не бегаю, дома сплю. этим врачам надо. Ну вот вы видите, вот пишите, да, как объединяться. Это бесполезно, поздно. А у меня вопрос. Один а наши люди. Вот люди. Вот именно... Давайте возьмем хотя бы для примера пенсионеров, да? Вот какая у них пенсия. Это ж не мы должны делать, правильно? Идти там, ну, разговаривать, кричать. Добиваться. И еще самое больше, я одно поняла. Никогда никому не навязываю свою помощь. Да, Сергея Величка поймали 5 июня. Я как раз с ним разговаривал по телефону и за ним пришли. А меня взяли 6 июня. Да, с ребятами есть связь. Ребятам оплачивается телефония. Значит, телефония стоит 15 минут 35 гривен в день. Да? Это на одного человека. Ребятам передаются а, передачки. Да, К сожалению, знаете что? К сожалению... Нельзя передавать это документы, ну, которые мы собрали по ТЦК. Вот именно по ТЦК документы э, на сезон не передаются. Знаете почему? Потому что если идет видеоконференция, да, видеоконференция, а допустим у ребята не в полном обсяге есть документы. Адвокаты не передают документы. Или, может, приходят и не разрешают а нам белый. передавать документы. А белый? Вот так вот. А это вы не видите? Ну, в смысле, где я была? Да. Хорошо. А. Э, хорошо. Ага. Я с седьмо... 7... Смотрите, с 7 июня... По 2... а? второе ага. по 2 июля была СИЗО. Санаторий СИЗО. Вот где я была. Сергей Величко. сезон находится с 6 июня. Сергей Воробей, Константин и Григорий находятся там с 14 мая. Как-то так. Ничего, надо держаться. А самое, знаете, что больше интересное? Закупили очень много полицейских машин. Вопрос, для чего? Зачем? Вот я не понимаю. Вот так вот. А что, я никуда не хожу, я никуда не влазю. Вот мы встретились с друзьями. Сейчас едем на пляж. И сейчас едем. Вытащили меня на пляж. Надо немножко... Вадим Величко, ну вы за себя пишите. Я вам хочу сказать одно. Надо идти в правовом поле, как мы и шли. Все точно кто не -то тебя высажу. Ч ж за экран? А? Поэтому... Очень надеюсь, что дальше будет все хорошо. Очень надеюсь. Я очень надеюсь, что... Все. И еще, а, я извиняюсь, но у нас еще, я вам хочу сказать, в полиции тоже люди есть, они остались. Да. Очень Стой. Да, ну, это называется, да, Иван, на пляж. Это называется немножечко терапия выраженного. Поэтому, ребят, берегите друг друга, помогайте друг другу и все-таки неважно, кто ты. Какой ты национальности, неважно, на каком ты языке разговариваешь. Сила наша в Да, у ребенка стресс, конечно, был колоссальный. Ну, хотя это никого не интересует. Поэтому спасибо большое, что были со мной. Всем хорошего дня. Все будет Украина.